Всем привет! Сегодня у нас 22 июля, четверг, и мы с вами традиционно в Можайском районе Московской области на 141 километре Минского шоссе в окрестностях села Семеновская. И цель наша тоже традиционная – грибочки. Сегодня мы с вами последний раз, не крайне, а последний раз перед тем, как я с вами попрощаюсь на 3 недели отпуска, сходим и посмотрим, что у нас в лесу. 5 лет мы с вами ходим в один и тот же лес, по одним и тем же местам, одним и тем же грибницам. Недельку назад убедились, что у нас кризис, которого мы ждали, наступил таки грибной, потому что лисички отошли, а благородные так и не пошли. Но вместе с тем была хорошая новость для этой жары, что стартовали валуи и подгрузки. А это предвестники кого? Все тех же благородных. То есть недели через 2-3 они должны пойти. А соответственно весь сезон у нас просто сместился в связи вот с поздней весной, жарой, заморозками на 2-3 недели. Что изменилось за неделю? Давайте сходим посмотрим. В выходные так прокапали дождики. Прошла только неделя. Надежда на благородные. Ну, так вот. Зыбки. А вдруг все-таки кто-то вылезет. Ну, чтобы это узнать, пойдемте и посмотрим. Наш традиционный заход в лес. И встречает нас кто? Нет, не лисички, а валуйчик. Такой, как булочка, уже запеченный, растрескавшийся, подрумяненный. Здесь у нас, как думаете, скрипуха или подгрузки? Или молочай, молоканка, млечник, кто как его называет? Обычно много способов, да, определять. Ударится по пластинкам, по ножке, по млечному молочку. Ну вот смотрите, в текущий момент никакого молочка млечного нет. Обычно оно вот так выступает здесь на пластинах. На срезе, говорят, течет. Давайте посмотрим, течет или не течет. Вы первый раз пришли, ничего не течет. Вон товарищи там бегают. Все чистенько. Как определить? Самый простой способ. Показываю. Вот такой у нас товарищ. Нигде никакого млечного сока, млечного молочка нет. Ни на срезе, ни под шляпой. Вы пришли и думаете, подгруздок или млечник, или скрипуха. Ну, официально этот гриб называется скрипица. Вот. Почему скрипица? Вот сейчас мы его потрем о передние зубы. Если будет скрип, как вот пальцем водить по мокрому стеклу, значит скрипица. Если нет, значит подгруздок. Смотрите. Слышите? Что это у нас? Скрипица, правильно. Значит, мы ее не берем, отправляем. Посмотрите, внутри вот она тоже ничего не течет, все сухенько, красивенько, замечательно. И если вы не специалист, по-другому вы, в принципе-то, особо отличить и не сможете. А так вот всегда. Все идет по плану. Вот начиная от таких большак и заканчивая вот такой мелюзгой прекрасный. А какие они валуйчики. Представляете, вот соленые они. Вот эти малышики. Ой, они так-то аппетитно выглядят. Красота, конечно. Красота. Кому на засол? Welcome, welcome. Пока не поздно. Большая лисья грибница. Вместо лисичек тут валуи. Вот под бревнышком, помните, показывал? Остатки лисичек. Нету остатков лисичек. Все, как будто их и не было. Вот эти братья. Братцы. Везде. Теперь. Вон они. От мала до велика. Ну вот попробуйте сами определить. Подгрузки, скрипица. Не скрипя зубами. Ой, вон их сколько. А ну не. Товарищ, ну нам все равно мы их не берем, поэтому не заморачиваемся особо. А здесь сразу валуи. Вот так вот. Одни поляны переходят в другие поляны. Редкость сегодняшнего дня.
Сыроежка. Обалдеть. Если неделю назад они там еще были поляны, то сегодня вот прям редкость. И вот такие малыши. Все большие уже развалились. Классика жанра. Очередная валуевая поляна. Вот они прям, посмотрите. На подосиновых гребницах тишина. Только чага растет. О, какая. Мощная, сочная, а? Ну, пусть растет. И снова захватчики лесов на текущий период. И вот тут все рядышком, дружненько. Ну, скоро будет благородный у нас так торчать. Ну, мы не дам долго проторчать. Мы тихонечко. Жак. И нету. Вот они. Вот прям пух. Вот. Дорожками, кругами. Здесь уже это сыроежки, кстати, были. Жара их добила. А вот их не добила. Эти свежие всех свежих товарищей у нас. Просто им по кайфу. Вот, Падеш, скажи, что еще 2 недели назад здесь все просто усеяно было лисичками. Вот он сейчас весь лес такой. Валуи, подгрузки, скрипухи, валуи. Вы посмотрите, вот они, белые дорожки прям тянутся. Хочешь слева, там он, куча. Хочешь справа, прям вот. Хочешь дальше иди. Валуи. Рыжие поляны, белые поляны. Вот они. Что тут? Опять же, от мала до велика. Ух ты! Первый жар птицы! Вы смотрите, какое! Ну, какое! Ну, какое красивое! Кто индеец, я индеец. Кто индеец, я индеец. Кто индеец, я индеец. Сейчас мы закрепим перышко вот здесь, вот так. Кто-нибудь пойдет в лес с детьми, и будет ему, точнее его детям, радость. Ну, достаточно неплохо видно на уровне глаз. Класс. Индейцы, вперед! Ой-ой-ой-ой. Ну вот это тоже просто без комментариев. Что творится, а? Что творится? И валуи здесь же. Купанты. Кто-то вот дергал здесь. Пытался различить, скрипится или подгруздок. Скрипится или подгруздок, как думаете? Как думаете? Делайте ставки. Ну вот смотрите, краешки загнуты, все, пластинки. Ну, не каждый определит, шире они, уже, больше их, меньше. Млечного молочка нету. На срезе его тоже нету. Могу еще раз срезать. Прям вот. Не. Видите, ничего не течет, ничего не выделяется, казалось бы. Проверяем. Ну, все слышали, да? Приготовьтесь, что будет горечь. Хотя вот так пахнут они прям... Вау! Замечательно. Причем так пахнут, ну, практически, что подгрузки, что скрипуха. Скрипится.
Ну, на вкус, если попадет вам чуть переборщить, по зубам тереть будет горько. Как немец на губной гармошке. Кто угадал, молодец. Что здесь говорить? Говорить-то нечего. Буду говорить, когда благородные также будут. Вот так вот стоять. Белый, белый, белый. Ты царевна лягушка или не царевна лягушка? Признавайся. Что, замуж не хочешь? Прячешься? Какая? И опять старые знакомые. Хотя некоторые не такие уж и старые. Очень даже молодые. Вот наша лебяжья канавка, которая обычно заполнена водой, а нонче я стою здесь на ее дне. Сухо. Тоже подосиновая гребница. И что мы видим? Кого мы видим? Ну, конечно, валуи. Вот они. Вот их, вот столько их много. Все они разные, от мала до велика, от молодежи до переростков. Правят бал. Мне кажется, что их снимать, поляны одних товарищей плавно переходят в поляны других товарищей. Где-то вон и соседствуют парочками у них. Вот и закончилась наша очередная прогулка по лесу. Результат сегодня вот такой. Ну, все прогнозируемо. Валуи, подгрузки, скрипицу, или как ее называют, скрипуха, молоканка, белуха, там, где как. Я эти грибы не беру. Зачем? Просто за сезон мне как бы хватает лисичек, благородных и опять. Что они будут, в этом даже нет сомнений. Если до этого они как-то где-то были, но когда появились как раз валуи, подгрузки, скрипица, они отпали. Все идет по плану, все закономерно. Из 3 отпущенных недель с момента их массового старта прошла только 1. Поэтому ничего удивительного. В принципе, я ехал и был готов вот так провести. Конечно, можно набить сейчас не одно ведро тех же валуев, подгрузков, скрипицы. Ну, это вот те, кто их собирает. Для них мы и оставляем. В остальном, по большому счету, в лесу пока делать ничего. И с учетом того, что дождей особо не прогнозируют, я думаю, даже через неделю картинка будет, в принципе, такая же. Вот недельки через 2 можно будет сходить. К моему возвращению из отпуска я с вами прощаюсь недельки на 3. Полагаю, тут приеду. Обочины будут уставлены машинами, и все будут выходить довольны с ведрами благородных. И там, глядишь, дождики пойдут, и лисички 2 волной полезут. Поэтому все у нас только начинается, все впереди. Сейчас я вам экономлю время. Оставайтесь дома, ничего вы не потеряете совершенно. Если не хочется вам просто прогуляться по лесу. На этом я с вами прощаюсь. Увидимся уже в августе, наверное, в декаде 3. Кому понравилось со мной гулять, ставьте вот так, подписывайтесь, вместе веселей. Кому нет, вот так. Добра, тепла, сибирского здоровья. Пока-пока, увидимся.